Всем привет! Второе видео по криптовалютному кошельку Keystone Pro. Первое видео было просто по распаковке несколько дней назад. Ну а сегодня продолжим. И кто уже подписался, естественно, и сейчас его будет тоже смотреть. Ну, либо в поиске, конечно, его нашли, видимо, вы. Сегодня будет первое включение вот такого аппаратного криптокошелька Keystone Pro. Он был куплен буквально совсем недавно за $118, хотя его цена 169. Как говорится, была черная пятница, поэтому мне удалось купить его со скидкой. Ну и в принципе, не знаю, может быть, черная пятница помогла, а может и просто промокод, потому что я прошерстил интернет, нашел промокод и ввел его, и цена сразу уменьшилась на $118 30 центов. Предыдущее видео по распаковке вы можете посмотреть, ссылка в описании, либо вот сейчас она в правом верхнем углу, на нее можете кликнуть и перейти. Так, продолжим. Включаем запись экрана. Пошло. Вот, в принципе, вы видите на своих экранах сайт, на котором можно купить криптовалютный кошелек аппаратный. В данном случае Keystone Pro. Можно купить любые другие товары. Вот. Тот же самый Keystone Pro, только без аккумулятора. То есть у него в комплекте идут просто батарейки. Так, что тут еще из продуктов есть? Ну да, вот мой Keystone Pro. У него в комплекте идет просто батарейный отсек, где можно батареечки вставить, и идет аккумулятор на 1000 мА. Я его зарядил. Тут вставляется штекерок, загорается белая лампочка, пошла зарядка, и когда он переходит в оранжевый цвет, аккумулятор зарядился. Еще у него, вот вы видите, здесь на сайте есть самый Keystone Tablet Plus, скажем так, эти самые, каких по-русски-то, для записи этих самых кодовых слов карточки. Они, в принципе, металлические. Есть вот бумажные за $24. Что еще тут есть такого? Ну, это описание этого самого Keystone Pro. Сейчас я для тех, кто не понимает по-английски, сделаю автоперевод. Читать все это не буду, все это долго будет, и видео займет не 1 час. Кому будет интересно, либо зайдет сам на сайт, почитает, либо просто видео поставит на паузу. Вот это, в принципе, стопроцентный аппаратный кошелек. Вот я читаю вам для связи с QR-кодом. То есть он никуда не подключается, все общение идет с внешним миром через QR-коды. Не зря есть такая карточка в комплекте. Написано, вы подписываете то, что вы видите. Ну и на экранах вы тоже видите русский текст. Так, что тут еще есть? Ну, этот самый датчик отпечатков пальцев. Вот он здесь. Здесь камера. Механизм самоуничтожения, если вскрываете аппарат, то есть все уничтожится. Поддержка монет. Вот. Технические характеристики. Вес 115 грамм. Вот, как я уже в предыдущем видео говорил. Материал стекловолокно. Экран 4 дюйма. 480 на 800, по-моему, разрешение, насколько я помню. Держатель для батареек 3А, ну и аккумулятор. Что в комплекте, вот вы видите. Сам аппаратный кошелек,
кабель для зарядки, аккумулятор, батарейный отсек, 3 карточки для кодовых слов, гарантийный талон или карточка, ну и небольшая инструкция. Все как бы. Перейдем к настройкам, включению и так далее. И вот, в принципе, инструкция Keystone на официальном сайте. Здесь все подробно по всем параграфам. Начинаем, в принципе, с этой страницы. Вы можете поставить на паузу и записать адрес самого сайта, ввести его и получить ту же самую инструкцию. Кто в английском не аниме, можете перевести это на понятный вам язык, там на русский, там еще на какой-то ваш язык. Я, скажем, пользуюсь английским, прекрасно разбираюсь, но для вас могу перевести это дело. У меня стоит браузер Vivaldi, у него по умолчанию есть автопереводчик. Скажем, вот сюда я нажму перевести, и вся страница сейчас будет на русском. Вот. Начинаем, в принципе, вот отсюда. Я все читать не буду, это довольно долго, и видео займет много часов. Поэтому, кому интересно, сами залезаем на сайт, читаем. Либо ставим на паузу и тоже читаем. Вот, в принципе, нас интересует вот эта позиция настройка Keystone нового. Ну и потом дальше побежим. Обновление прошивки, пройдемся по приложению на мобильник, с помощью которого будет управляться тоже кошелек. Получение криптовалюты, отправка криптовалюты. Все, в принципе. Больше нас ничего тут не интересует. Для своего общего развития можете дальше почитать. Вот, продвинутые пользователи. Так. Ладно, начнем. Настройки. Сейчас переведется, вот перевелось. Так, предлагается поставить одну из двух прошивок, которая поддерживает все самые монеты, либо просто будет поддерживать только биткоин. Я как бы себе ставлю все валюты. Для начала нам нужно взять флешку microSD, отформатировать ее FAT32. Емкость она должна быть не более 512 гигабайт. У меня 16 гигабайт. В общем, флешка форматируется, вставляется в кошелек сбоку, включается кошелек. Дальше при включении кошелек предложит выбрать вам языки: английский либо китайский по умолчанию. По умолчанию, в принципе, будет стоять английский, так же как и у меня. Нажимаем кнопочку Next. И, как говорится, добро пожаловать, Keystone. Я готов начать. Нажимаем. Дальше веб-авторизация будет. Нажимаете сканировать QR-код, либо пропустить. Я, в принципе, нажал сканировать QR-код. Само собой, мне же нужно запустить кошелек. Зайдете на страницу идентификации на официальном сайте Keystone на вашем ноутбуке либо на мобильнике, чтобы получить QR-код. Вот, в принципе, будет вот так вот. Просканируете, и вам нужно будет ввести код, который у вас появится на вашем кошельке.
Вот, как я уже говорил, просканировали код с помощью вашего этого самого кошелька Keystone. Получаем код на экране будет вот, ну, к примеру, вот такой будет код. Нажимаем Success, то есть, ну, да. И вводим код на сайте идентификации. Вот как здесь показано. То есть с вашего кошелька этот код вводим на странице вашего мобильника, смотря с чего вы зашли, на мобильнике либо на компьютере, и верифицировать. Ну вот, все как бы типа верифицировалось. Нажимаем Success. Дальше нужно будет установить пароль. Пароль должен быть не менее чем 10 символов. Это как большие и маленькие буквы и плюс цифры. Дальше требуется обновить прошивку. Подходите по ссылке скачиваете файлик. Скачиваете либо мультикоин прошивку, вот, скажем, для многих этих самых валют. Я, кстати, скачивал ее. Либо только вот для биткоина. Нужно будет разархивировать скачанный файл. Получить вот такой вот файлик update.zip. Его перенести на флешку. Ну и вставить ее, естественно, в кошелек. Ну и, естественно, кошелек должен быть заряженный. Минимум на 70%. Вот. Нужно будет нажать Update Now. Потом он вам покажет, какая версия в этом файлике. Да, проверили, все. Нажимаем обновить сейчас. Вводим пароль свой, который ввели ранее. Ну и подтвердить, естественно, и пойдет обновление. Дальше нужно будет создать либо импортировать кошелек. Я, в принципе, создавал кошелек. Вот, нажал сюда создать кошелек. Можно импортировать. У меня как бы есть KeepKey. Я мог, в принципе, импортировать оттуда, введя эти самые фразы восстановления. Можно импортировать с любого другого кошелька. Введя фразы восстановления, вы получаете вашу крипту с того кошелька, с которого вы импортировали на Keystone. Ну, само собой, опять через пароль. Потом, ну вот в данном случае создать кошелек я ввел пароль. Да, подтвердить, создать кошелек с фразами восстановления. Тут потом красное предупреждение получается, что я понял. Все, что нужно записать эти фразы восстановления, в противном случае все потеряете. И вам на экране Keystone высветится вот такой экранчик, где будет 24 слова. Кстати, в инструкции, ну не в инструкции, а на официальном сайте было написано, что можно 12, 18, 24. Блин, где это выбирается, непонятно. Скажем, у меня вот в KeepKey можно было выбирать 12 либо 24. Здесь по умолчанию у меня сразу он предложил все 24, но я его как бы и эти фразы и записал. Ну, в данном случае вот тут еще показана картинка, что можно использовать оригинальные кейстоновские эти самые карточки для запоминания паролей.
В комплекте идет 3 бумажных, на них записывается. Сразу предупреждаю, что нужно писать мелким шрифтом, потому что довольно маленькие карточки, и слово порой с трудом туда помещается. Как только вы все это дело ввели, фраза записана, подтверждаем, что записано next step, следующий шаг. И вам предложит уже ввести вот эти ваши сгенерированные фразы снова туда. То есть, которые вы записали, там сфотографировали или еще как-то. И вводим. Самое интересное, при нажатии те самые букв там будет кошелек вибрировать. То есть очень удобно. То есть не будет такого вслепую, типа непонятно нажали, не нажали, потому что достаточно мелкие буковки. Нажали, он провибрировал, все классно. И еще огромный плюс в том, что Keystone хорошо продумал. Буквально там 2-3 буквы вводите, и он уже подставляет вам эту фразу туда. Нажимаете, все, она вставилась. А порой она сразу вставляется, когда там, ну, скажем, на эту букву мало фраз вообще существует. Ну, в общем, фразы ввели, как говорится. Нажимаем Confirm, подтвердить. Да, создать кошелек. Ну и то же самое, в принципе, импортировать. Нажимаем импорт кошелька, вводим, как обычно, пароль. Импорт кошелька через фразу восстановления. Ну вот, сейчас мы как раз и выбираем фразу восстановления 12, 18, либо 24 длиной. Скажем, у меня вот в KeepKey 12. Я мог тоже так бы импортировать, нажать 12 и дальше. В принципе, я могу также, вот сейчас, хоть он его и сделан как бы новым кошелек, то есть заново все создано, я могу, в принципе, сделать ресет, сброс и импортировать KeepKey сюда в Keystone. И не надо делать транзакции, например, переводить крипту из KeepKey в Keystone. Так, что у нас там дальше? Ну и как обычно, да, вот фразу восстановления вводите в этот экран, импортировать, ну и кошелек создастся. Вот, да, в принципе, вот и написано. Keystone поддерживает импорт фраз восстановления 12, 18, 24 слов и создание фраз восстановления из 24 слов по умолчанию. Для того, чтобы создать кошелек, просто с нуля на Keystone, он просто не предлагает такого выбора. Он предлагает сразу 24. Вам нужно будет установить приложение на ваш мобильный телефон, в данном случае смартфон, приложение Keystone Companion. Выбрать приложение, вот. Дальше вы можете выбирать самые валюты, которыми хотите управлять на уже Keystone. Так, вам нужно синхронизировать ваше установленное приложение на смартфоне с Keystone. Это вы можете сделать также на других разных этих самых кошельках Electrum, Wasabi кошелек, Blue Wallet, ну и так далее. По ссылке вы, в принципе, вот перейдете, скачаете приложение, установите. Дальше. Так, для того, чтобы синхронизировать приложение Keystone Companion с вашим кошельком, вам нужно будет все это дело соединить, как говорится. Так, нажать надо будет на QR-код на устройстве Keystone, чтобы отобразить QR-код для синхронизации. Вот, показать QR-код, он появится, и нужно будет просканировать вашим мобильником. Вот написано: откройте приложение Keystone Companion, нажмите Bind. Просканируйте QR-код, отображаемый на аппаратном кошельке Keystone. Нажимаем Bind.
Прикладываем мобильник камеры к Keystone и сканируем. Если проблема со сканированием, то можете, в принципе, уменьшить либо увеличить размер QR-кода. Ну вот, как бы все, синхронизация должна пройти. Далее поедем. Обновление прошивки. Так, сейчас переведется. Вот. Ну, само собой, FAT32 microSD должна быть, не более 512 гигабайт. Файлик скачиваем по ссылочке с официального сайта. Мультикоин, либо просто биткоин. Вот. Only биткоин, либо мультикоин, мультивалютный. Файлик распаковываем. Вот в данном случае будет такой m6.8.zip. Получаем update.zip. И этот файлик на microSD update.zip. Ставим карточку в Keystone сбоку. Ну и включаем. Заходим в настройки Settings и Update Now нажимаем. Ну, дальше почему нельзя, вопросник, скажем так, почему не обновляется и так далее. То есть зайдете, почитайте, если у кого-то что-то возникнут проблемы. Я думаю, проблем не возникнет, у меня не возникло. Так, следующий пункт у нас получение крипты. Сейчас переведется. Не хочет переводиться. Вернуть английский. Так, перевести на русский. Перевелось. Так, вот. Аппаратный кошелек. Вот так вот у вас будет выглядеть. У меня, скажем, не так выглядит. У меня вот эти валюты не включены, но я их еще не добавлял. Они как бы существуют. У меня БТК там и ЕТХ. Вот. Можно нажать на адрес, чтобы отобразить адресные данные, включая QR-код и путь получения. Нажимаем на биткоин, например, и у вас отобразится QR-код с адресом получения. Вот в данном случае 3E, NL и так далее. Так, дальше. На мобильном приложении нажимаем также на BTC и видим всю историю ваших транзакций, там получено, например, вот в данном случае. Можно нажать на адрес, чтобы изменить адрес получения. Вот, выбор адрес получения. То есть можно выбрать. У меня, скажем, вот там есть тоже BTC 0 и BTC 1. Я сделал. Я их могу выбирать. Вот тут тоже, в принципе, видите, отличаются адреса. Чтобы передать адрес для получения кому-то и получить на этот адрес крипту, вам нужно удержать адрес, чтобы его скопировать в буфер обмена и показать QR-код адреса отправителю.
Я, в принципе, отправил на электронную почту. Отправился, и QR-код отправился, и вот сам адрес, вот этот буквенно-цифренный отправился, который можно дальше пересылать отправителю денег для получения на ваш кошелек. Отправка криптовалюты. Все, в принципе, то же самое. Выбираете крипту, там BTC, ETH и так далее, и нажимаете на «Отправить в Send». Ну, само собой, в предыдущем пункте было «Receive» получить. Вводим количество валюты и видите, будет фи, это комиссионные, которые берут майнеры за транзакцию вашей крипты. В данном случае вот 3 цента. Ну, тут вот выбрать адрес отправителя из ваших установок, которые вы там сделали. Поначалу он у вас будет просто нулевой, как бы, вот самый первый будет. Так, вводим адрес, само собой, ну и сумму, там, которую нужно отправить, и нажимаем Send. Можно отрегулировать комиссию для получения. Вот фи. То есть медленнее будет комиссия меньше. Ну, если хотите быстрее, чтобы деньги дошли, то комиссия, естественно, будет быстрее. Больше. Ну, само собой, нажимаем «Отправить», «Send», потом «Подтвердить», ну и сканировать QR-код на Keystone. Все идет через сканирование QR-кодов. В общем, защита полная. Вот так вот, в принципе, сканируется все это дело. Вот нажимаете вот сюда на квадратик с горизонтальной полосой, это сканирование. Keystone получит информацию о транзакции после завершения сканирования QR-кода, и нужно будет подтвердить, то есть подписать. Sign. Подписать. Проверить все это дело с помощью пароля, либо отпечатка пальцев. В данном случае я я еще как бы транзакции не делал, но тем не менее через пароль. Отпечаток пальца я как бы еще не активировал, но планирую не делать в ближайшее будущее. Дальше с помощью мобильника надо будет все это дело просканировать, и тогда ваша транзакция будет успешна. Вот, подтвердить, когда просканировался, confirm. Ну и получите сообщение, что все успешно, как бы так. Можно сохранить в адресной книге адрес, на который вы отправляли крипту. Если вы там планируете еще раз отправлять постоянно на этот адрес, чтобы его легко было добыть, этот адрес, он может сохраниться у вас в истории. Можно перейти на страницу криптовалюты и посмотреть статус транзакции, как все это дело движется. Вот, нажав вот на саму транзакцию, получите состояние
передаваемой транзакции. Ну вот, как бы все по справке криптовалюты тоже. Вот такая инструкция. Быстро пробежались, но время заняло, в принципе, полчаса практически. Видео будет длинным. Так что вот, записывайте адрес веб-сайта, на который вы можете найти инструкцию. Ставьте браузер Vivaldi с автоматическим переводчиком, ну, либо используйте там, как говорится, американский Google, кто не владеет английским языком. На этом все. Включается просто. Нажимаем кнопочку сверху и держим несколько секунд. Все. Запускается. Сейчас попросит ввести пароль. Сейчас подождем немножко. Загружается операционка. Ну вот. Вводим пароль. Пароль введен. Нажимаем Unlock. Вот наши биткоины. Ну, у меня как по нулям, потому что я сюда еще ничего не вводил. Можем нажать на 3 точки. Здесь вот сверху. Так. И получаем добавить еще монеты и что там, не вижу. Подключите еще один кошелек. Так, это нам не надо. Уходим. Просто нажимаем куда-нибудь на свободное место. Если нажать вот слева на там 3 полосочки, то попадаем в меню кошелька. Так, программа кошелька, установки и крестование. Начнем снизу. Переводить не буду, все понятно. Назад. На 3 точки. Так, в настройки, settings. Ну, тут у нас менюшка довольно обширная. Вот так виднее на камере. Так, сейчас я в сторону отставлю, не вижу сам ничего. Верхняя менюшка, вернее строка. Фраза восстановления. Вторая, сменить пароль. Так, не гаснуть. Назад. Так. Третье, установить отпечаток пальца. Я как бы не ставил, не собираюсь. Сложновато это дело будет, мало ли будет глючить. Как-то пробовал, не помню, на чем-то ставить. Замучился скидывать. Так. Создать или импортировать кошелек. Стоять. Не гаснуть. Проверить фразу восстановления. Потом забыть кошелек, ну то есть обнулить. Системные установки, настройки. Security Manual, инструкция по защите, ну и версия кошелька. Так назад. Так, зайдем в системные настройки. Третья снизу. Тут нам предлагает языки поменять. Так, сейчас камеру сфокусирую. Вот. Потом яркость дисплея, потом время, когда экран будет гаснуть. И так, вибрация при нажатии кнопочек включена и выключена, у меня включена. И отформатировать карточку, которая вставлена здесь для обновления
кошелька. Так, зайдем в языки. Потому что при запуске, при первом включении приложил либо английский, либо китайский. Так, вот. Сейчас более расширенный английский, испанский, я так понимаю, японский, китайский, либо корейский, трудно сказать по иероглифам. Ну, по умолчанию английский стоит. Возможно, что со временем добавятся другие языки какие-то там, так как это дело производится в Китае, китайцы к россиянам нормально относятся, и, может быть, сделают поддержку русского со временем. Ну, вот как бы так. Уходим оттуда. Так, что там еще? Так, из меню уходим и предлагает опять пароль, чтобы зайти в настройки кошелька. Вот ради интереса можете послушать, как на камере работает вибро при нажатии какой-то цифры или буквы. Так, я сброшу, конечно, и введу правильный пароль. Так, подтвердить. Так, recovery фразы мне не надо. Так, уходим оттуда. Make a stone. Ну вот, как бы. Вот вы видите кошелек с адресами. Ну, адреса сами не показывают. Да, показано там, но совсем мелко. В принципе, могу показать, перечислить какое-то количество битков. Но у меня как бы стоял уже по умолчанию BTK Native Segwit 0, но я как бы добавил еще один, тире 1. Можно добавить много их, то есть нажав на плюсик, сверху еще добавить. Ну и потом отредактировать там название и так далее. Удалить, к сожалению, нельзя. Вот, то есть они будут постоянно накапливаться. И получая биткоины на любой из этих добавленных ваших кошельков, вы их получите. То есть можете нажать на кошелек, не на кошелек, на адрес этого самого биткоина. Вот, получаем QR-код, и внизу пишется, что можете отослать это все дело своему человеку, который будет вам пересылать биткоины. Сверху написан адрес биткоина маленькими буквами, цифрами такого серого цвета. Ну и QR-кодка, само собой. Ну вот как бы так вкратце. Выключается также кнопочкой. Нажимаем сверху, держим пару секунд, выскакивает менюшка. Так, на камере там будет. Вот так вот. Выключить, либо перезагрузить. Нажимаю верхний, выключить. Ну и все. Вот как бы вкратце.